его может быть использоваться вот такой вот шаблон. Отмечаем одну длину на всех. Потом вот этот шаблон под шнурку ставишь. И здесь рисуешь такой клин. Вырезается он. И ставится сюда брус. Прогон загоняется одинаково везде. Вот с того, что высота от верха, то везде получается одинаковая эта высота и выравнивает четко одинаково. Вот такой вариант.